Дякую, продовжуємо. Наступний третій конкурс нашого фіналу. Це відеоконкурс. Відеоконкурс за назвою Фільм на Оскар. Це має бути самозйом до трьох хвилин, але чесно кажучи, хтось робив більше, не карається по балам. Максимум там 4, да, може бути хвилини. Оцінюється в 4 бали. Починає свій відеоконкурс, презентує свій відеоконкурс Команда КВН Економ Клас Харків. Дорогие друзья, все недавно видели фильм Супермен против Бэтмена. Наша команда представляет трейлер Супермен против Бэтмена на свой лад. geldi Не молчить вечно. Я против. 在外面。<God> <God and S 1> видео уже три минуты идет. Так выиграть. Это класс, спасибо. Спасибо. Это был фильм на Оскар, на Оскар от эконом-класса. Продолжим сборная торгового Винница. их видео. У нас вы все поймете в видео, поэтому сборная торгового приятного просмотра. В 2016 году ни один чернокожий актер не был номинирован на Оскар. Мы решили снять фильм, актер которого получит эту премию по-любому. А вы увидите легендарного так типа Абдулла Баба Личи любитые герои Доктор Ватсон, что-то у меня разболелся живот Выпить угля, сэр. Какого именно? Ну, возможно, белого Ватсон, да вы расист. Расслед где? Какое неудобное убийство. О, вот этот ракурс получше. Кребедал. English, motherfucker, do you speak it? Я тебя не разумею, хлопчи. А держи ты твои повороты. Налейте меня, пожалуйста, как обычно. Миссис Хадсон, что вы здесь делаете? Я здесь подрабатываю. Профессионализм. No Алло, Даша. Инспектор, здесь убийство. Где? Здесь нет убийства. Миссис Хадсон. Если вы испытываете головные боли, значит у вас болит голова. Инспектор. Инспектор здесь, готов расследовать. Я не понял, что за посторонний в кадре? Мужчина, выйдите из кадра, пожалуйста, мужчина. Это рука. Ещё один труд. И наконец, не сравнимый. А Шерлок Хоуми. А скоро во всех кинотеатрах. 3D Apex 3D. Или скачать историю Це була відеоробота зборної Таргова. Ще один фільм на Оскар від творчого об'єднання Бурулька. Пожалуйста. За основу нашого фільму на Оскар ми взяли фільм Я Легенда. І так представте, в університеті залишився тільки один студент, а всі інші – зомбі. Представте. что вы остались в университете совсем одни. Ты можешь ходить в чем хочешь. Ты можешь быть там, где никогда не бывал. Ты можешь делать то, чего никогда не делал. недели, года, и ты понимаешь, что все не так хорошо, как тебе казалось. Голод. Ты сходишь с ума. Грушево есть? Нет? Ладно. Кура есть? Кура! Хорошо. И, конечно, приходят они. Они идут за тобой, Ими может быть кто угодно. Для этого я заходу. Но остается лишь одно — сражаться. Что? От создателей ходячих мертвецов и видыньской сосиски смотрите во всех в корпусах страны. Я легенда. Студент версия. Наконец-то ушел от тех зомби, Знаєте, багато хто в моїй ситуації, взагалі зайшов з ума. Но я не. Я навіть друга собі знайшов, знаєте, собаку. Дивіться, собака. Це мій друг, ми будемо дружити. День 73. -й. 23 -й число. День стипендії. На зомбі з'їли мою карточку. А же, що то надаш, не можу просто так тут сидіти, нічого, не їсти, не пити. в бухгалтері. Добрий день. А можна я стипендію свою заберу? День 666. й на весь університет. Не знає, що робити. Скучно. День мільйон п'ятнадцятий. Ми вже місяць із собакою д'ємося проти зомбі. Но вони його усилили. Тепер він теж став зомбі. Дивіться. Він теж зомбі. Ой, що ти хочеш? Вибачте. 2023. Дебют. Иду подивлюсь. Пока был дебют, я украл ихнего замдекана. Буду ставить на него опыты. День первый. Первый тест. Нам подадут полуслойку с курицей и сыром. Съебанную курицу и сыр. Перемолчали. Будем думать. Тест номер два. Буду вас катати Спите то слону муравей в засаде, и муравей кажет слону. Слон, текай мы не посекли. Реакция на лицо. Будем думать. День четвертый. Дальше это замдекан, то я принес ему 100 флюорографий, 29 доведок, 0,95 Ну Но и все равно зомби. Ничего, он не помогает. Знаете, я уже как-то привык него кричит хочется. Мне кажется, что я на трошку стою моим другом. Я даже испытал, что я в делах, я ему не пытался, и он мне сказал. Бра -бра -бра". Пятый день теста. Надію, що вам було не страшно. Дякую. Це були всі відеороботи. роботи. журі, готові виставити оціночки, чи подивимося перший тем?